удивительная способность человека плакать вызывает жалость таким странным образом. Почему? Не плачут звери, дома, автомашины. Не могут заметить, что они тоже плачут и что не всегда проливают слезы от избытка чувств. Иногда просто соринка попала в глаз или что-то. Но я не об этом. Я о всеми плачу, когда содрогается вселенная. И все сливается в единый скрип. Вдох. Удивительная способность человека плакать вызывает жалость таким странным образом. Почему? Не плачут звери, дома, автомашины. Не могут заметить, что они тоже плачут и что не всегда проливают слезы от избытка чувств. Иногда просто старинка попала в глаз. Или что-то. Я не об этом. Я о всему плачу, когда содрогается вселенная. Вот все сливается в единый скрип. Вдох.